Я в шоке от того, как обращаются с реликтовыми деревьями, которые здесь находятся. Краснокнижные все. То есть для того, чтобы их вырастить, уже нашей с вами жизни не хватит. А для того, чтобы их уничтожить, оказывается, хватает. Это демонстрируется полное пренебрежение к природе, к законам, к людям, потому что построить дом на Фактически на пять этажей он э, по размеру э, в два или в три раза больше дворца детства и юности в Севастополе. Надеюсь, что мы сможем инициировать в городском совете вот этот недостроенный, ну я не знаю, это даже не коттедж, какой-то комплекс, э, попытаться его взять на баланс нам городскому совету, городу Севастополю. Ну, заповедник здесь уже полностью уничтожен.